Как чистить артишок? Берем артишок, отрезаем вот здесь ножку, ножку немножко. Удаляем вот листья старые. Оставляем только молоденькие и нежные. Ножом срезаем немножко вот здесь. Это уже у нас почищенный артишок. Сейчас надо ножку отрезать и положить в сторону. Ее надо тоже употребить в варке. Сейчас мы вот так открываем. Немножко прижимая пальцами. Нажимая и вот так открываем. Все, все до середины. Все, у нас уже почищенный артишок. И здесь мы будем ложить начинку. Сейчас его нужно помыть под водой, хорошо. И потом перевернуть вот так, чтобы вода стекла.